досочку. Стеночку возьму. Ай. Собаки. Да. Вот эта печка с плитой. Стеночка здесь украшаться будет. Там звук есть, это я записываю. Ага. Ага. Вот топим. Шашлычок сейчас будем жарить. Владимир Иванович. Классно. Сейчас я буду быть туда, вы с него идите пока что, ладно? Ага. Алло. Ты можешь с собой подножку принести? Все-таки я хочу протереть. Ложи себе сюда, ладно? Не приду сегодня, я что-то устал так сильно. Хорошо? Сейчас умою. Завтра. Если хотите, то можно. Да Кстати, нет. очень ядреная.